Здравствуйте! Детское здоровье – достаточно больной вопрос для каждого родителя. Все хотят, чтобы ребенок рос активным и как можно меньше болел. Поэтому серия «Доктор Лиз для детей» пополняется новыми средствами. Это сироп от кашля и витамин D3 детские капельки. Детки кашляют достаточно часто. Это связано с особенностью строения носовых ходов, поскольку они у детей короткие, и слизь из носа постоянно стекает в бронхи, что провоцирует кашель. И слизистая бронхов у детей тоже достаточно плотно и склонна к отечности, поэтому часто развиваются воспалительные процессы, затрудняется отделение мокроты, и детей беспокоит кашель и днем, и ночью. И к тому же кашель может быть как сухой, так и влажный. Поэтому рекомендуется использовать натуральные средства, такие как сироп нативный, растительный для детей при любых видах кашля. Он помогает снять отечность и воспаление в бронхах, способствует разжижению мокроты и облегчает ее выведение. При сухом кашле смягчает слизистую, устраняет раздражение, першение и сухость, подавляет инфекционные процессы и ускоряет выздоровление. Рекомендуется детям с 3 лет. Принимать детям от 3 до 11 лет по 1 чайной ложке 2 раза в день во время приема пищи. Детям от 11 до 14 лет принимать по 1 чайной ложке 3 раза в день во время приема пищи. Курс составляет 14 дней. Противопоказаниями являются индивидуальная непереносимость, нарушение углеводного обмена, сахарный диабет, либо наличие лишнего веса, поскольку это все-таки сироп на основе сахара, и, конечно же, дети до 3 лет. Поскольку средство на натуральной основе, в процессе хранения возможно выпадение осадка. Перед применением обязательно встряхните флакон. И после вскрытия храните в холодильнике не более 14 дней. Перед применением проконсультируйтесь с врачом для назначения комплексного лечения. Ну и капельки витамин D3 для детей с добавлением кальция, витамина С, витамина В1, В2, В5 и В6. Насколько полезен витамин D3 для детей, знают все. Каждая мама слышала, когда педиатр приходит к новорожденному ребенку, о том, что давайте витамин D3, чтобы не было рахита. Но у витамина D3 достаточно широкий спектр действия на организм, и поэтому он будет полезен не только для костной системы. Такой витамин поможет укрепить кости, предотвратит деформацию костей, будет полезен для стимуляции роста, укрепления осанки. Кроме того, важен для своевременного прорезывания зубов, снижает риск развития кариеса, уменьшает мышечные спазмы, помогает справиться с симптомами аллергии, будет полезен для развития памяти, головного мозга, для полноценного развития сердечно-сосудистой системы, для здоровья глаз. То есть витамин D3 будет полезен для всех органов и систем маленького ребенка. Рекомендовать можно детям с 1 месяца. В 1 капле содержится 200 международных единиц витамина D3. Принимать можно профилактическим курсом по 1-2 капли 1 раз в день после приема пищи, желательно в первой половине дня. Курс не ограничен в данном случае. И терапевтический курс – это от 3 до 5 капель на прием 1 раз в день, также после приема пищи в первой половине дня. И здесь курс уже определяется лечащим врачом. Противопоказанием к приему капель витамина D3 является индивидуальная непереносимость, высокое содержание кальция в крови и также острые заболевания печени и почек. Перед применением проконсультируйтесь с врачом, возможно, вашему ребенку доктор назначит индивидуальную схему применения. Средства на натуральной основе перед применением обязательно встряхните. Заботьтесь о здоровье детей, растите полноценными, здоровыми. Всего доброго, до свидания.